Всем привет! Вы на моем канале, и сегодня, как вы уже догадались, мы будем вскрывать посылку. Где посылка? Умная посылка, конечно же. Пошли вскрывать! Ребята, я, кажется, догадываюсь, что там. Кажется, это новая подружка для Декстера. Смотрите. Это так она выглядит в упаковочке. Сейчас мы ее вскроем. Куклу зовут Raven Queen. Девочки, посмотрите, какая она красивая. И, конечно же, кукле дается подставка. Сейчас мы ее вскроем. Сейчас мы ее соберем. Поставим Raven. Девочки, очень красивая кукла, и она такая классная. Мне она очень сильно нравится. Ну, Декстер, знакомься, у тебя теперь будет новая подружка. Привет, как тебя зовут? Меня зовут Raven Queen, а тебя? Меня Декстер. Приятно познакомиться. Мне тоже. Пошли сходим в кафе. Пошли! Если вам понравилось это видео, ставьте лайки, подпишитесь на мой канал. Пока!